Всем привет, с вами я, Даниил, и сегодня мы играем в GTA, ой, не в GTA, в игру под подобием GTA 5. Так, где моя машина? Хоть кто-нибудь поедет? Так, идиот слезает. Так, да, вот тут мотики очень круто ездят. За нами уже полиция гонится. Да, я не смог так сделать. Смотрите, как мы сейчас залетим. Уи. Смотрите. Оба. Оба. Поехать. Так, сейчас мы едем в лодку. Так, мы едем. Блин! Грохнулся слишком сильно. Он что-то уже закалился. Слушайте, как он тут укатился, да? Вот уже наша лодочка стоит. Лодочка. Вот мы подплываем, садимся. Поехали, наверное,